Наше життя це стрим. стрим колодеч. Я не против. Наша країна наш Дим. Бо наповнив піше турботи. Слушай. Здравствуйте. Здравствуйте. О а чем сегодня я Да просто сижу. Я что, Раньше раньше о чем-то говорил. А, вы в экономике а... разбираетесь? Я не знаю. Ну, давайте попробуем. Какой вопрос? Что-то там с долларами с евро произошло в России. Что произошло? Расскажите. Не знаю. Я зарплату получаю в рублях. Вам все равно, да? Конечно. А сколько вы в рублях получаете? Ну, хватает. Ну, это порядка 100 тысяч или меньше? Ну вот, сейчас вам покажу. За май месяц 383. 300. 380 тысяч, да? Не, ну это нормально, это как в Европе. Это вы хорошо зарабатываете. Ну пока что, пока курс не поднял. Как только, как только доллар будет по 300, то вы будете жить как бомж. А -а -а. С такой зарплатой. Свято в это верьте. Так это так и будет. В чем проблема? В условиях санкций российская экономика показывает рост. А, серьезно? Особенно... Зайдите в Google и посмотрите. Давайте что, Зайти... по... что посмотреть. Давайте так. погуглим. Только не сливайте. Что посмотреть? Рейтинг стран по ВВ... Ввп по ППФ. Сейчас. слушаю. Ага, хорошо, понял. Так, можно, да? Общаемся? Да, да, да. Смотрите, в этом рейтинге Украина на 51 месте. Она обогнала такие страны, как Данию, Финляндию в этом рейтинге. Соответственно, если верить этому рейтингу, то Украина живет круче, чем Дания, Финляндия, Португалия. Литва на 103 месте. Я договорю, Литва на 103 месте. Соответственно, я бы потерся этим рейтингом, ну если бы я увидел Украину выше этих стран. Поэтому а кто, этот, кто этот рейтинг опубликовал? Так какая разница? Он же есть. Соответственно, Россия вон Россия на четвертом месте в этой рейтинге там написано сейчас. А Украина сейчас посмотрим Украину по паритету покупательной способности. Ну да, да. Вы, вот смотрите, вот те а товары знаю. и услуги которые заработала наша страна uh -huh. и что, что мы можем купить на э, как, ну сколько товаров мы можем грубо говоря или услуг купить на эти вот и все так и что ничего ну, делайте так... выводы так так делайте может... выводы а? еще раз как может самая засанкционная страна По паритету покупательной способности находиться на четвертом месте. Еще раз вам говорю: судя с такого рейтинга, Украина находится на достаточно высокой позиции. 47 десятый... место. Украина 47 место в рейтинге. Поднялась за последний год. И Россия поднялась с 5 на 4 место. Украина на 47-м. После нее идет Чехия. Дальше. Израиль, Португалия, Дания, Венгрия, Греция, Ми Марокко, Финляндия, Катар. Катар идет после Украины. Узбекистан, Кения, Шри-Ланка, Мьянма. И пошло-поехало. Дальше. Белоруссия на 67-м. Эквадор на 68-м. То есть, судя с рейтинга этих стран, можно им подтереться. Понимаете, да, почему? Или не понимаете? Или вы согласны, что в Украине круче жить... Чем в Португалии. Экономика растет в Украине. Согласны? Вы мне скажите, вот э, сзади вас находится. Алло, алло, алло. Мы, мы не договорились. Согласны вы или нет? Что Украина круче, чем Португалия. И Дания. Да, А, все. Согла... Все, То, тогда ты... классный рейтинг. Мне нравится. О чем поговорим да, дальше? Что вы там? Сзади вас, сзади вас э, картинка такая, да. интересная, да? да? Скажите, пожалуйста, вы знаете, с какого это произведения? Да, Катерина. О, красавчик. Ну О, ш... произ... Про... О чем в этом произведении? Говорится? Про Катю. Кто такая К... Екатерина была? Катерина. Украинка. И что с ней случилось? Она полюбила русского, военного Российской империи подданного. И, к сожалению, так, он не признал ее и ее ребенка. А это считалось очень плохо. Если... Вы, не... вы лжете, вы лжете. Речь идет в этом произведении о том, что украинская девушка полюбила солдата. Да. Я ж так и сказал. Называли... Можно а, без, без этого слова, пожалуйста? Я спасибо. Так. И... Э их э, они располагались э, в одной из э, деревушек их потом сорвали и ну, куда-то передислоцировали. а девушка э, залетела да. и как после, после этого начала все село ее травить да. и она ушла в за своим мостом да. искать его все вот. верно. там в этом вообще ничего не было по поводу того, что он признал, не признал. Что ты несешь? Как это? Она приехала, она приехала к нему, а он ее не признал. Как это? Она сказала, смотри, вот твой сын, вот я, а он сказал, я знать тебя не знаю. Как раз он не признал. Давай, давай не надо вот это. Она уже приехала в Москве, он ее не признал. Что ты там руку держишь? Что это с тобой? Что это значит? Ой, здравствуйте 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 Как у вас дела? Потихоньку, а да, у вас? А что у вас там за книжка такая? Ну там слова поэта и поэт Че? Там перечеркнуто что-то? Да Не, там на украинском На украинском же правильно? Да, на украинском Написать. Ну, ты, получается, тоже ну, что, он, против российского? Конечно, ну, конечно, против. против, конечно. Хочу, чтобы экономически загнулись. Хочу, чтобы вас не да, стало... Да, вас не стало. Чтобы вас не заедемся, стало, за дебаты. Вас не Но стало это, как Зачем тебе, дружище, зачем? Зачем тебе это? Мы Хочу... славяне, блин, Так все. ракеты же летят. Не, подожди, ракеты все время летят. Если вы загнетесь так экономически, надо, если, вы за... же летят, если вы... Но мы же, ну мы же люди-то обычные. Если да вы загнетесь экономически, то ракеты не будут летать. Да, мы не загнемся никогда. Мы не загнемся никогда. Ну, я... Русские никогда я не Я жду летят. этого момента, когда вы загнетесь. Никакого момента не будет. Ты Ты помрешь я тебе честно слово говорю. Я просто... Ракеты летят, а не ракеты летят вот только скажи, вот сейчас только подумай. Только подумай, скажи, что хоть кого-то убили. Кого-то. У нас очень много погибших. И у нас также... Гражданских я имею в виду. Гражданские. Хоть... А, а, а военные что, не люди, что ли? У, у нас вот... так же, у нас так же. Военные? У это нас... военные. Они вчера а ходили гражданские... тут по улицам. Военные, которые у нас... Они вчера ходили тут по улицам, пацаны. Подожди, смотри. Я в Белгороде. Вы хлопаете по обычным кварталам. Обычным, Белгорду, тебя... там военных, Ракеты у как ваши это летят Белгороди. по обычным а людям. Ваши ракеты летят по обычным подожди. людям по всей Украине. Подожди, по... подожди, Блин, подожди. Я не по могу. По да, смотри. Подожди, подожди, подожди. Нет, ты погоди. Вы можете не материть? Пьяные можете можете не материться. Можете Показать. не материться, вы не материтесь. Значит, смотрите. Э -э Во-первых, ракеты летят по мирным людям в Украине. Очень много раз прилетали ракеты по всей Украине. Во-вторых, когда вы напали, то мы имеем право не только по Белгороду лупить, мы имеем право по всей Камчатке до Камчатки доставать, понимаешь? Потому что вы нам каждый день. У Военных, мирных, это не важно, это все люди наши украинские, наши украинцы. Вы нас убили. Соответственно, мы ждем. Я сказал, я жду, чтобы экономически вы развалились. И тогда вы не будете нас, что, что непонятно. А мы имеем право дойти до Камчатки. И все. Ну хотя этого не будет. Но мы имеем право. У нас есть такое право. У нас да, есть право. Це життя це стрім, життя це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм, в нашій великі сімки.